Однако здравствуй, народ. И я тут Серегу сам. Снова с вами. Я снова с вами, да, тут пиздюхаем. Короче, мы через лес прошли, через городок, через эти самые, как его, блядь, стрельбища, ё-во. Я думал здесь сократить путь. Мы идем на Протву, на речку. Так одни хуй делать. Ну, короткая дорога всегда, сука, оказывается длиннее, по-моему, это уже, и плюс тут видно, да, как приходится, я еще с гитарой иду. Вообще весело, да. Ну да, что-то тут становится пробираться все веселее, сложнее. Ну, веселее это я, конечно, угораю. Блядь, какая-то паутина, меня, блядь, скоро, я не знаю, но... С ума сойду с ней, нахуй. Че, куда идти, Серег? Я в душе не ебу. Мне кажется, левее надо взять. Ну да, там посветлее. Сука, мне нога застряла. Ебаная, почешись. Я там чуть не наебну. Ай, меня едят, сука. Блять, конечно. Первый день лета, заебись. Весь радуешься. Но эти ебучие мошки, хуёшки, всякой этой ебень. Поднадоело. Слегка. В общем, ладно, я как... Мы когда-нибудь все-таки доберемся, я думаю, до края. И там, наверное, уже будет лучше поснимать. Я паук. Ай, вот какой-то стук там был вдали. Ну, походу, мы уже приходим. Ладно, давай дойдем как-нибудь. Стучал там. Не прошло и двух минут. Ну, выбрались, блядь, на какую-то дорогу. На подобие. Дорог-морюк. Дороги. Да, дорог-морюк. Да, мы снова с вами. Ла-лейла. Гитар бы не уебать. Да, путешествие с гитарой, конечно, такое веселое дело. По-лески идти. Да мы уже не идем, а в принципе бежим, я бы да. Даже сказал. Да. Прям вперед, вперед. Привет. Опять привет снова. Да. Сука, ну-ка, а если еще раз навести, ты опять скажешь привет? Hello. Бля, колючая колючка. Да, веселое сегодня похождение. Но я как-то думаю, что все-таки мы должны куда-нибудь-то выйти. Да еще состояние такое, трындец просто. Вчера тут на день рождения погужбанил. Да, тут, видимо, кто-то очень сильно старался ехать. Подкрыл икон. Кстати, это, я, кажись, знаю эту дорогу. Я, кажись, понял. Мы сейчас выйдем туда, ну, в общем, туда. Не знаю, как ты не понял, куда. За газом, короче, блядь. Кто? С чего ты взял? Ну, столбик видел. Так мы там пробирались, тоже были столбы с колючкой. Значит, кто-то когда-то что-то, блядь, тут делал. Это был пил. Так мы только стрельбище прошли. Ёб, блин. Ты... Природа всех победит. Понятное дело. Когда-нибудь. В общем, тут пока ничего не интересного. Дойдем до речки, потом поэтываем. И разэтываем, или заэтываем. Я вижу какие-то дома впереди. Ну, это, по-моему, Г-Ермолина как раз-таки. Типа, дома типа коттедж. Типа коттедж.
Я тебе говорю, это окраина Г. Ермолина. Так, да, мы, получается, добрались. Не, я, походу, я дорогу мальца перепутал. Это, я думал, это так одна, которая... На черепахе, короче, покорял тут одну дорогу. Проткнул нахер колесо. Туда как копье, блядь, деревяшка просто вытовалась. Немножко я не доехал. Но, правда, я когда потом по трезву посмотрел на эту дорогу, я был немножко шокирован, блядь. А с пьяного она выглядела как трасса просто. Фу. Ну, в общем, да, вот мы вышли уже к речке самой. Что-то я как-то поздно, блядь, сообразил. А, ну слушай, да, это эта дорога и есть. Да, вот стоп, вот тут вот такой склон, я влетал на черепахе. Сильная хуйня. Да, много мне воспоминаний осталось с черепахой. Идем мы с пятачком. Like fucking metal. Воланд преподобный. Привет. Посмотри в дырочку. Смотри в дырочку. Эй, блядь, это муха доебалась. Бля, у меня уже рука отсохла, надо не продолжать. Я даже тут был, мне кажется. Да не, я не люблю эту хуйню. Я хочу выправить. Ай? Выправить? Все нормально. В какую степь пойдем? Пойдем посмотрим, может там кого-нибудь знакомого увидим, узнаем. В общем, мы идти нам поднадоело малость. Мы тут решили на тарзанке затусить. Протва. Довольно-таки знаменитостное место. Тебе надо видеоблог вести, короче. Думаешь? Пусть что не говорить, короче, какую-нибудь фигню. Я и так всегда говорю какую-нибудь фигню. Можно темы придумать вообще. Там гитарные всякие угодья. Да что-нибудь запилим, хули. Подошли тут, птицы взбесились напрочь нас. Неугомонные птицы. Надо попробовать что-нибудь спеть, я думаю. Посмотрим, что у меня с вчерашнего голоса осталось.